Добрый день, ребята! Сегодня решил сделать видео, посвященное любителям мобильности, мобильной техники и всяких гаджетов. Предлагаю описание, как подключить смартфон к клавиатуре, мыши и телевизору, что позволит использовать его в качестве некого простого ноутбука. Я думаю, многим эта зарисовка будет интересна. Итак, есть вот такое устройство, называется Desktop Dock Connection Kit. Desktop Dock Connection Kit. Модель с этой стороны два полноразмерных разъема USB 2.0. С этой стороны один. Итого тут три разъема USB, как хаб. Здесь разъем micro USB под питание и разъем HDMI для подключения к монитору либо к телевизору. К монитору можно подключить через переходник DSAP с HDMI, и можно использовать монитор, не имеющий разъема HDMI. Здесь разъем называется MHL или OTG для подключения к смартфону типа Samsung Note 2, Note 3. Я думаю, 4 и 5 на них не испытывал. S3. Я думаю, что вся линейка смартфонов Samsung позволяет подключение через такой разъем к монитору или телевизору. Вот, пробуем, показываем. Что для этого нужно? Для этого обязательно необходим нормальный блок питания. Лучше брать, конечно, родной. Но можно брать и не родной, но чтобы у него было не менее 2 ампер. Соединяем. Подключаем. Подключаем питание. Можно прямым, у меня через Г-образный переходник просто. Далее подключаем мышь в любой разъем. Вставляем в розетку. Берем, на данный момент у меня используется как смарт-телевизор Note 2, Samsung Note 2. Подключаем. Единственный минус, надо, чтобы все это лежало на столе в одинаковой плоскости, чтобы не поломать разъем, потому что он не гибкий, а сразу твердый, вот здесь вот, жесткий. Подключаем. Заработал смартфон, подключилось питание, подключилась мышь, о чем он написал сверху. Вот, подключена мышь. Тра-та-та-та-та. Вот я делаю это все с помощью мыши. Я принес клавиатуру. Вот донгл от клавиатуры. Установил смартфон и переходник осторожно на вот такую вот подставку. Ставлю на стол. Здесь все аккуратно упирается, но при этом шатать нельзя. Включаю клавиатуру. Видим мышь. Необходимо установить программу, которая позволит
переворачивать ярлычки. И, к примеру, включаем. Вот работает клавиатура. Включаем вот музыку. На этом примере мы рассмотрели, как подключена док-станция к смартфону типа Samsung Note 2. Подключена мышь, подключена беспроводная клавиатура. Сейчас посмотрим, как работает клавиатура. Итак, запустив программу Google Документы, мы можем печатать на клавиатуре тексты. Привет! Проверка работоспособности клавиатуры и мыши на смартфоне Samsung. Знаки препинания. Цифры. Буквы. Клавиша на клавиатуре, которая соответствует нажатию правой кнопки мыши, на андроиде работает как долгое удерживание пальца на экране. Ну, собственно, вот. Escape заменяет клавишу «Домой» или «Назад». Вот так вот все работает. Краткий обзор. Спасибо за внимание.